просьба, если снимать, это только руки. Без... ок. Donc le joaillier me donne un bijou, une structure en métal en or comme celle-ci. Сначала ювелир дает мне каркас изделия, вот из золота, например. Il a percé les trous plus petits que les pierres que je vais mettre. И он проделает отверстия, пока что слишком маленькие для камней. Et moi, mon métier donc de sertisseur И поскольку я закрепщик, va consister à sertir toutes les pierres sur ce bijou. я должен закрепить все эти камни в отверстиях на изделии. Alors par rapport au joaillier qui peut travailler dans ses doigts, Но в отличие от ювелира, который может работать с изделием в руках, moi je ne vais pas pouvoir я этого делать не могу. parce que je vais forcer avec un outil comme ceci en acier trempé pour repousser le métal par-dessus les pierres. Поскольку я силу надавливаю на инструменты закаленной стали, чтобы закреплять камни. Donc je pourrais déformer le bijou Я могу деформировать таким образом ou me изделие blesser avec l'outil. или пораниться. Donc pour m'aider, on le met en ciment. И чтобы облегчить работу, я закрепляю изделие в воске. Pour mettre le bijou dans le ciment, on réchauffe l'acier. И чтобы изделие туда поместить, я его нагреваю. Il Этот devient воск. chaud et molle. Он становится мягким и теплым. On met le bijou dedans. И в это время туда фиксируется изделие. Et lorsque ça va refroidir, И когда воск охлаждается, ça va devenir dur comme de la pierre. он становится твердым, как камень. Après, j'ai un autre petit outil très pratique Вот у меня есть еще один маленький, очень практичный инструмент, Эта штука мне Тебе- однозначно нужна. à attraper les pierres. чтобы подхватывать вот так камни. А как это называется? чего она? Ouais. Pardon Oui, de la cire. C'est ça Et donc, est-ce que vous connaissez la matière? Попробуйте как раз догадаться, из чего он. Ваше Я бы предположение. предположила типа этого пластилина. Alors presque, c'est de la cire d'abeille. Это пчелиный воск. Почти угадала. Donc au début, elle était blanche, Изначально он белого цвета, c'était plutôt pour cirer les meubles. и им натирают мебель. Nous, on a mis beaucoup de cendres dedans, Но мы его смешиваем с пеплом, d'où sa couleur noire, поэтому он черного цвета. А зачем пепел? Et pourquoi le cendre? parce que justement, ça l'empêche de coller trop la pierre. Потому что слишком много камней не проставят благодаря этому за раз. Et comme ça, on salit même pas la pierre. И вот не загрязняется таким образом камень. Parce que sinon, si elle avait été blanche, j'aurais mis la pierre sur le bijou Мастер-класс по созданию этой штуки. Да-да-да. et elle serait restée collée. Если бы воск не был с пеплом, то просто камень остался бы в изделии. Я не мог бы оттуда его достать снова. Alors, je n'ai pas utilisé des précelles en métal comme ça pour attraper mes pierres, Я специально не использую эти металлические щипцы, чтобы подхватывать камень. parce que si j'avais utilisé les pierres de couleur, Поскольку если бы я работал с самоцветами, eh ben, j'aurais pu abîmer les pierres avant même de les sertir. я мог бы повредить камни еще до самой закрепки. Donc là, maintenant, je vais attraper ma petite pierre pour la positionner sur le bijou. Так вот я подхватываю камень. Je vais regarder si elle est bien au bon endroit, parce qu'il y a 3 tailles différentes. И смотрю, подходит ли оно под это место, потому что эти отверстия не трех разных размеров. Et je vais m'aider d'une petite perceuse Я использую специальную фрезу, pour ouvrir le trou que le bijoutier m'avait fait un peu plus petit. чтобы расширить отверстие, которое изначально слишком маленькое. Le but, ça va être de descendre les pierres profondément dans le métal, И суть заключается в том, чтобы углубить камень в металл. et ensuite de repousser par-dessus elle des petits morceaux d'or pour pas qu'elle ressorte. И потом я буду надавливать кусочки металла сверху, чтобы закрепить там камень. Donc, ça, c'est du sertissage, И вот так вот закрепка происходит. parce qu'en joaillerie, aucune pierre n'est collée. Потому что в ювелирном деле камень никогда ни к чему не клеится. Les pierres tiennent uniquement avec le métal du bijou. Камень крепится исключительно металлом. Et donc, c'est très solide. И очень прочный. Чтобы во время танцев не отрывались камни. Que pendant la danse, les pierres ne seront pas cassées ou perdues. Ah non, jamais. Нет, не для этого. Нет, нет, нет. On peut même se baigner avec, elles ne tomberont pas au fond de l'eau. И мы даже следим за тем, чтобы камни в воду не падали. Воду? Ну да. Alors là, je la descends dans le métal. воск крепится, удобнее работать. Et pourquoi la cire? Pourquoi utilisez-vous la cire pour fixer le bijou dedans? Parce que sinon, j'appuie tellement fort que je le déformerai. Pourquoi cette matériel-là? De ça Oui. Parce que si j'en mettais pas, je déformerais le bijou. Там воск, потому что деформировать изделие можно.
Если без него работать. Donc, je